Здравствуйте, мне кажется, мы с вами общались как-то раз. Не помню, не помню. У меня память слабая, как у рыбки. Нет, вот память слабая, как у рыбки. А в чем общались? Да, да я не помню. Наверное, про кроликов. Про что? Про кроликов. Про кроликов? Ага. Да не, не мог я про кроликов общаться. А почему? Наверное, я вам рассказывал, Через какое время кролица с черными ушками, черным носиком, хвостиком и лапками после сексуальной близости с кролем черным рождает кролынят. Кого рождает? Кролынят. Кого, блядь? Кролынят маленьких, без женщины легкого поведения. Да, не матерись, Ишак, тебе же религия не разрешает материться, а ты ж матерись. Зачем? Так это ж мой грех. Так это он не искупается, не надо, грешить. Так это ж мой грех. Так все равно не надо. Бог не любит. Зачем о нем, о нем говорить правильно? О ком говорить? О, о, о грехах о моих. О твоих. А мне зачем твои грехи? Я прошу, ну, что я просила, да, этом, не могу. Ну ты сказал тебе. Вот греши же, грех. Я... Ну, грех, конечно. Я а хоть... я, ой, грешей же грех. Материться же грех. Да, грех. Ну, так видишь. Хорошо. Что ты думаешь нынче о ситуации, которая происходит между Украиной и Россией? Да, это очевидный вопрос. Ну, Потому нет. что мы с тобой общались уже. Один и тот же вопрос. Ну, вообще, ну... да, не а давай, а, а, да, давай другой вопрос вообще. Ты за мир или за войну? Я вообще в мире в целом. Да, ну как ты думаешь? Я, я же не спросил, где именно мир. Ты за мир или за войну? Да, давай, попробуй объяснить. Попробую объяснить. В целом, в целом я за мир. И я за мир. Вот, стой. Но когда таковой э, требует ситуация... Я тебя не ситуация, я просто спросил, ты за мир или за войну? Мне ситуация не такая. Да, да за мир, конечно, как ты, любой нормальный ты, ты, человек. Ты, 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 ты. А как ты считаешь, вот эти люди, что развязывают войну, они преступники или нет? <реком> Абсолютно все люди преступники. А преступники, я, Не важно, с какой стороны, с украинской я, кстати, или с Я же не спрашиваю тебя, Украина, Россия, я тебя не спрашиваю. Я спрашиваю, люди, которые развязывают войну, начинают, они преступники или нет? Конечно. И я тоже, видишь, видишь мы, с, мы с тобой почти на одной волне, как бы по одному путю железнодорожному идем. Слушай... А вот как ты считаешь? Вот следующий вопрос. Вот интересно, как бы мы уже первую ступень прошли. Как ты думаешь, а Гитлер когда напал на Польшу, он преступник или нет? Знаешь, сложный вопрос на самом сложный, деле. Да, сложный. Я думаю, что Гитлер преступник, когда напал на Польшу. Я бы не сказал... Бы. Я то, Путин тоже сам бы сказал, что Гитлер не преступник. Я бы не сказал, потому что все-таки его спонсировали. Его заставили Гитлера, правильно? Путин сказал, вынудили. Нет, его просто спонсировали, и, ну, я так думаю. А, думаешь. а когда напал на Советский Союз, тоже спонсировали Гитлера. Да это блин, честно. Вы сравниваете с такими. Ну да ну это тоже прошло уже в истории. Ты знаешь. Момен, мы сейчас мы в разных абсолютно моментах истории находимся, а вы все вот. Ну и, и так Гейтлера спонсировали, чтобы напал на Советский Союз. Я плохо разбираюсь в истории. Да и, и я плохо. Ну ты же ж хорошо разбирается, смотри. Ты сказал, Гитлера спонсировали, чтобы напал на Польшу, вынудили. Так подождите, стойте, стойте, хорошо. Вот вы плохо и мы плохо разбираемся в истории. А был ли такой план, как он назывался, это сейчас я вспомню. Барбарос. Как? Барбарос. Нет, не Барбарос. Барбарос – это план нападения на Советский Союз. О, О другом говорю. Да ладно, не, не вспоминаю. План уничтожения э, славянского народа. Как он назывался? Где? Это что, Гитлер разве шел? Ну, конечно. Гитлер, И... на... Гитлер наоборот, когда напал на Советский Союз, он ушел освобождать славян от коммунистической заразы. Ну что ты? Солдатам ему за справедливость. Подожди, блядь, а что такое Холокост было? Хорошо, вот он это Холокост, это совсем другой, не надо, ты, не лезь туда, ты же видишь... А, Холокост, это, блядь, другой, ну, не матерись, евреев, ну, не матерись, ну, не матерись, я тебя прошу. А вот слушай, так значит, Гитлера заставили напасть на Советский Союз, да или нет? Почему заставили-то? Он сам подобрый был. Значит, сначала на Польшу его заставили. Я не знаю, откуда ты. Да вот правда тебе говорю. Я, я откуда тебя знаю? Не знаешь, да? Ну-ка, не знаю. Слушай, а вот Сталина тоже заставили напасть на Польшу? Ну, он взял, взял, напал. А, а Сталин. А Стали... Не, что подожди, но делал? мы только что определили, что Гитлера заставили напасть на Польшу. А Сталина кто заставил напасть на Польшу? В смысле напасть на Польшу? Ну, 17 он, сентября Сталин ввел войска в Польшу. Он взял, ввел войска, да, взял, да. Взял 240 тысяч, войска. взял 240 тысяч. Было дело. Так я спрашиваю, кто Сталина заставил напасть на Польшу? Он не нападал на Польшу, туда войска просто вел и все. А он просто увел войска. Просто вел войска. А в плен когда берут, ты не знаешь? Когда? Как? Ну, ну, увел войска. Войны нету. А зачем плен брать? Еще раз. Ну, вот смотри, ты сказал, что Сталин не напал, он просто увел войска. Ага. Ну ты сказал это, правильно? Ну. А вот я хочу спросить, а когда люди попадают в плен? В смысле, когда? Когда они сдаются, там я не Но знаю. Ну сдаются, почему они сдают? Почему они сдаются? Интересный вопрос. Ну, смотри, ты попадаешь в плед. По какой причине ты попал в плед? Ну, потому что условно, там, на меня нацелено оружие, О, и я буду на... О! Значит, получается, нацелено оружие, боевые действия, и ты сдаешься в плед, Но. правильно? Тебя окружили, и берут тебя, захватывают плед, правильно? Ну да, наверное, Слушай, да. А вот каким образом 240 тысяч польских солдат попало в плен к Сталину? Сталин же просто войска убил. Ну они сдались, наверное, сами. Ну воевали они или не воевали? Ты же говорил, что Сталин не воевал, Сталин просто войска убил. Ну мы с ним воевали. С ним. Но, ну а как же в плен попало 240 тысяч? Они добровольно бросили. А добровольно. К нам. А потом слушай, что самое да, Смотри, как интересно. Они добровольно пошли в плен. И добровольно 24 тысячи польских солдат было расстреляно в 40 году в У меня пиво закончилось. Тебе в голове мозги закончились. Давай. А не пиво. А видишь, учи историю. Мозги пиво закончили. Да, пиво. о, Див Микола, привет. Привет. О, сейчас я тебе вопрос задам. Очень да вот, интересно. Вот. Мы даже как БПЛ. Бы по... Ну ты попробуй честно отвечать, хорошо? Давай про БПЛА эти, про бестологии. Да не надо тебе ты, ты и так делать. А понимаешь. не, не не, про не, не, не. Давай мы как бы по прошлом поговорим. Слушай. Нет, Мне ББ бы не интересует. Давай еще раз. Я же в будущем. А, Только беспилотники, беспилотники, Ну что, давай рассказ. Как я тебя слушаю? Как ты думаешь, вот где ты живешь на Западной Украине? Беспилотники через тебя пролетали. Пролетали. А почему э, Польша сразу не, было не было ответила? Времени. Не ответила России. Как ты думаешь, почему? Не было времени. Нет, так сейчас уже все, атаковала, все, почему не ответила? Атаковала, да. И а почему не ответила Польша, Россия? Не хотела, не ответила. А как ты думаешь, разве если страны НАТО и могут себя защитить, они могут защитить Украину? Мог, могут. А, ну все, давай. Тогда. Давай, слушай, куда поживешь? Здравствуйте. Добрый день. Добрый день. А, мы, видать, с вами уже встречались, я что-то так помню. Мне так кажется. Можно, Всего можно вас вопрос спросить? Только после, того, мы, только по... после того, как вы мне скажете значение слова «ублюдок». Ну, ты же сидишь возле меня, прямо возле меня. Чуть ублюдок, что буш, ублюдок парашник, который говорит. сидит... У загорелась, к... жопа загорелась. Указание, ублюдок, который сидит напротив меня в, в рулетке. Вот видишь, я тебе ответил вопрос. Ублюдок, ты сразу почувствовал, что ты ублюдок. Видишь, как ты есть. Вот не гори, я же понимаю, что я тебя, я тебя раскрыл, карты твои раскрыл, что ублюдский. Так, давай. Ну, вопрос можно? Оба на. Здравствуйте, дедушка, здравствуйте. Я... Что такое? Что такое? А, что я что-то растерялся, вы кушаете, у нас кушать-то нет в Украине. А я ж ничего не говорю, растерялся, я просто усы подкрутил. А, такое? Я растерялся сразу. Думаю, вас кушают. А Ах ты, милая моя, я растерялся, блядь. А то, ну, <laughs> только не материтесь, не материтесь, вот, мы можем общаться. Вот, трактористы, это же украинская комедия была такая. Ну, то есть, да, но ну, там без мата было, весь мат. А я что сказал, что я ну, Ну, бывает, сказал. да, ну, бывает, что-то матернулось. Я ничего матом не сказал. Ну, ладно, не сказать, то не сказать. Ладно, я из Украины, ивано франковская область, вы откуда? Я догадался. Что-что? Я догадался. А, да, да. как? Да, Дарис. У вас написано этим иллитом Илона да? Кстати, на на евреи Илона Кстати... А что, правда, украинцы, может, и евреи из Украины? Абсолютно никаких еврейских корней нет. Хотя бы хотелось. Да, да вы что? Вообще не никак, никак не, не разу? Ни одного. хотя вы знаете, хотя вы знаете, вот вот я лично, я лично скажу, я работал, у меня зам был еврей, много там руководитель, начальник экономического отделения еврейка была женщина, экономического я экономического отделения да, ну экономистом работал у меня начальником отдела, планового, да. планового отдела, я экономического, да. Ну, ладно, такое это дело. И вы знаете, мне э, куртки рано... для замшевых, куртки для замшевых, две да. штуки. Я понял вас. Магнитофона на японского тоже два. Да. Ну, лучше, то не так, уже пошло три туалета. Вы классный дед. Я да. понял. Две собачьи будки. Как то нижний, Нижние, нижние берем моей жены. Она бы стирала полным ходом, вывезла с как пить-то. Подождите, подождите, давайте насыпать. Ну, у ну, меня я, я водичка. Я, честно говоря, не пью лет 40, может, больше. Что-то... Людина, когда пьем, хвора, мы подлюбим. Ну, можете себе рахват я хочу. Ну, я я причем это украинская народная поговорка. А, ну это украинская. Ну, ви можете рассчитать, як хочете, но не пью. Років 40. Я не говорю, что я ткидываю взагалі. Нет, не, за років 40, ну, было там э, вимушено. Вимушено. Очень классно, десь... очень классно. Я... Давайте, так. Давай. Давайте Давай. давайте отбой. Ну что ж Давайте ну потім зараз подивимося, що як чи то вартуєте пити. Давайте українсь так. Пасуєтеся вартою, давайте так. Не, не чокаюсь, покажу. Ну так, <проб> да, я, не я, понимаю, чокається. І так, якого класна ідія. Ви на мене. Я вас як по <проб> розстрою зразу, ви на мене ставки не ставте, я правильні орієнтації, а ви якось так підкатуєте, підкатуєте, не знаю по якій причині. Я ну, же я не покажу. Ну, ну вы то классный, то такий, знаете, ну да, как бы я колись. Коли увидів файну дівчину, то я такі, давай ми піде, тут більше з вип'ємо, пішли в кафе. А я про нічого не говорив, я говорю, яка не п'є, бо хора полюка. Ну, ну я ж дівчиня, то ну, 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 розумію, ну я ж дівчині теж кажу, хіба ти не п'єш? Ну я ж, коли ну я ж пригадую, коли я був молодим, коли підходив до файної дівчини, казав, кажу, дівче, по ну, що ти не хочеш п'є, випити? Я був молодим, давайте надо спомітати, ну що, ну ну що. Ладно, ви до мене не підкатуйте, не треба. Я вас здравствую, покажу. Давайте ми подумаємо, що ви думаєте про обставини, які проходять між Україною та Росією? Війна знаєте, що. Війна. Війна. Хто виноват в цій війні? Діявол. Це той, Сон. що Сон, на капіння. Картин... Це, а ви дивилися картину похорон сатани? він Ні, похорон сатани, ви дивилися картину? <танец> <танец> <Кто танец> був <был>, е, семья Кило? <танец> <танец> Малювальненько. Давайте ще раз я вам кажу. Ви дивилися похорон сатани, яка була викладена прес в пресму? Давайте ще раз, що я вас ви дивилися картину Похорон сатани, яка була прескою, якщо не помиляюся, в 1600 чи в 1500 році? Я, я супер стараюся, я ще раз питаюся, аби дивився, дивився не дивився. Не дивився ви, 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 А ви, до речі, ви, подивіться похорон сатани, а там досить є такі інтересні варіанти. От, наприклад, Георгівська лента це покривало сатану, яку накривало. А що, сатану похоронять, заховало, чи що? Я вас ще раз питаюся дивилися, чи ви? похор... Картину похорон сатани! Хто її написав? Ну я ти там не знаю, там, ти... вроді в 1600 році. Хто а був? Ну, десь за кордоном, італінець, і... іспанець, я не знаю. Так а що я маю відповідати, що я не писав? Що... Ну просто ви подивилися похорон сатани і перекинули на Російську Федерацію. А що ви подивилися похорон сатани? і Там навіть бі... Бага... похож, що Путін лежить, намальований ще у 1600 році. Боже мій, я як кажуть, похорон сатани дивилися, а ви починаєте з тим не Не похорон сатани, це все. Що добре, тепер друге питання задам. Коли у Російській РПС, точніше, судили Господа Бога Ісуса? Коли, в якому році, РФСР судили Бога? Що таке було, чи що? Ясно. Це, це, це несно було. Не було, так? Да? Це не було, а що? Не було. Ну, бачите, а. Я, я, я сам має якийсь процесор був, чи що. Так, значить. Е, Значит, 17-го. Е, так, 17 лютого, 17 січня, 18-го року. Головою суду був Луночарський. Луночарський. Що він робив? Судили Бога. Бо на скам'ї не було підсудних. Вони поставили Біблію. 5 годин ішов суд. І Луначарський, як голова суду, виніс приговор Бога розстріляти. І вже 18 січня. 18 року всі воєн, воєнні частини вийшли з каза у Москві і почали стріляти в воздух. І це ви. Це, це ви... ще це яка дурниця. дурниця. Я вам. І розумію, що дурниця, але я вам говорю факт. То який факт? Бога, римські леговієм. Що, що я? Що, е -е -е, все, все, ладно, я вже. Ви знаєте, не, ви знаєте, можна з людиною говорити. От я, наприклад, вам це сказав. Я би на вашому місці, от у мене навіть російський блогер буде там сказав, мені кажуть, що ти гнеш кабудь. Але я кажу, чекай, я беру, починаю писати, чи було таке дійсно, чи ні. Смотрите, ну это какая-то ерунда, блядь. Я значит, же разумею, что вы не матюкаете. Они судили Бога и его распяли. Хотя все мои сидели. Нет, что, я еще раз говорю. Его сейчас распяли римские легионеры. Чуть-чуть, я сказал, его не распяли. Инициатором был Анна и Каифа. Еврейские, так сказать, эти самые... Стали эти, ну, это... ну, ну А о чем мы говорили? Я а вы мне. Говорите, а, я до, до речи хочу вас. Чекайте. Мы сами знаем, что. Чекай, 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 чекай. Ну чекай, ну чекай. Вы, чекайте. вы, ну, говорите, вы, ну, чекайте. вы чекайте. евреи или вы нормальные христиане? Я христианин. Я, христианин. я хочу запытаться. Я хочу запытаться. Вы хотите с евреем списать? Новеньки, это бесполезно. Слушайте, я я это бесполезно. И это пошло по коробке. Слушайте, я, хочу вас запитать. Я не, я не Слушайте, могу понять. Слушайте, хочу я вас pues запитать. Я, я хочу apo... вас запитать. А, а, алло, значит, алло, алло. Что? Всем известно, что значит, привели э, этот самый... Я бы тебе по голове его стукнул. Я спрашиваю. Тетрах, тетрах. Слушай, я, у, у, да. у, у тебя... Значит, был... Ну, не поговорю сам до себя. Шановные жители ТикТок и Ютуба, еще раз заходите в Ютуб канал, будь ласка, подпишитесь, поставьте лайк, донаты находятся в описании, есть на поддержку канала, есть PayPal, є... Я... Ты мне звук выключил, да? А -а -а. Алло, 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 алло. Осудили Христа. Ты, ты вот это, интернет, как? ты интернет имеешь? Это известно. Там ты звук выключу, мне шаново. Давай. Ты интернет имеешь? Зачем интернет? Я книги читал. У, у, тебя интернет есть? Есть. А ну зайди в интернет, посмотрим. А, а в чем смотрите? Ну, сейчас забивай суд над Богом. И тебе высвечивается, 16 января 2018 года, суд над Богом, продолжался 5 часов. Председателем был Луначанский. Это же ваши телевидения, ваши источники. Это брехня, это, брехня, это брехня. А после это, это брехня. не брехня, теперь я тебе скажу. Это брехня, А после это. А брехня, после. Брехня, а после... Это пропаганда. А после 18 Нет, а, брехня, бля, да, после 18 января. Всех, скажи, да, вопрос бандерская тебе бандерская. задам. Еще один вопрос. Почему уничтожали церкви и было э, как-то атеизм? С какого числа начал? Кто церкви уничтожил? Ста Ленин, Сталин. Это наяснуло было. Это... Когда Сталин открыл церковь? Да у нас не закрывал. Закрывал! Всех уничтожили nee, за nee, по полугулак! Nee, давай! Все! Nee, бли... Все, давай!